Рубрика «Посудомоечная машина». Каждый раз про это будем говорить, чтобы было 3 корзины, и корзина выдвижная верхняя, подложки, вилки, нет чемодана, не занимает места. После большого праздника можете спокойно все убрать. Все тарелки, все чашки, все ложечки, вилочки один раз убрали, и никто дома не спорит, кому домывать оставшиеся вилки, которые не влезли туда. Поэтому не забывайте каждый раз, выбирая посудомоечную машину, чтобы она была полноразмерная. На 60, как здесь, и с 3 корзинами.